8 декабря метель идет. Ой, гуляет, да, ветер? Метель Козяков 8 декабря. Дует северный ветер. И на у нас настоящая зима. Видите, дальше идет мелкий снег. Зима наступила, Козяков, это лучше. Я снимаю около солнечной галереи. И метель, да, кошмар. Красавец, Снегурочка идет наша. Заметает зима, заметает снегом все вокруг. Что сам могу сказать? Круг метель. Неприятная погода, где-то минус 5 градусов, да что-то херня, я иду по делу. Вот, он туда едет. По 8 декабря Козяков метель. Со снегом. Дует. Только замерзают здесь. Моя была порву 8 декабря. Зима вступила в свои права. О, смотри, опа, и смотрите, поземочка поедет. На встречу. Ловим, ловим, ловим. Ой, молодец.